Привет, ребят! Сейчас на улице огроменная метель. Видите, вообще ничего не видно. Сейчас попробую в другой. Короче, у нас только начало все таять. Смотрите, вообще ничего не видно. Вообще ничего не видно. У нас только начало все таять. И вот опять. Камера этого всего не передает, но тут капец, конечно, творится. Вы даже себе представить не можете. Смотрите, в общем, так это если отойти, вообще ничего не видно. Метель. Ребята, у нас только реально вот началась весна, сегодня 23 марта. И вот такое, я в шоке. Смотрите, стекла все мокрые, видно, да? Прям метель метет. Вау, видели? Я в шоке, короче. Короче, тут еще вот так закручивают, как бы, знаете, типа воронки. Капец, я в шоке. Видишь, как воронка, вот видишь. Почему эта метель идет к нашему дому? Вау, капец, конечно, что это происходит? Вообще я в шоке. И это целый день будет, даже целую ночь. Вот видите вообще? Это даже целую ночь будет. Я в шоке, ребят, вообще ничего не видно. Смотрите, вдалеке еле-еле видно вот этот столб. Кстати, если бы я не посмотрела в камеру, то вот так вообще, если не в камеру смотреть, то я вообще его не вижу, как бы. Вот если так стоит, то прям вижу. Блин, капец, ребят. Я в шоке. Вон чутила даже вода уже. Пипец, вот такое у нас весна, вот такая у нас весна, вот такое марта. Да, потом еще 23, лето такое будет. 23 марта. Если у нас когда зима не кончится. Блин, капец. Вот видите, там еще что-то такое, столб или дерево, а вон деревья. Да, вот я вот за столб, вот видите столб, и там прям деревья. Я вижу их прям вот. Их еле-еле видно, хотя они, блин, находятся, ну, примерно 1 километр. Это очень близко. Алёшки, блин. Они очень близко. Вот видите, их вообще не видно, если даже не присматриваться. Вот прям они. Капец.